Всем привет! С вами канал Все для огорода. Это я пертусин купил. Вот такое средство. Ну, для детей полезно. Если там кашель какой-то, сиропчик такой сладенький. Вот, там еще добавляют немножко спиртика для того, чтобы он не испортился. Там 1,5 грамма, по-моему, спиртик есть. Вот, я всегда покупаю такой и пью. От кашля помогает. Потом еще бывает, еще другой бывает. Так, найду я, нет ли? Нет, не найду. А, еще, знаете, что беру? Корень солодки тоже. Корень солодки, тоже сироп корень солодки. Вот пертусин и корень солодки очень помогает от кашля. Но солодки не было, сиропчика такого. Вот, но солодку я взял сухую такую. Ее надо заливать кипятком и пить. Тоже полезно, когда человек заболевает. Особенно дети никогда не хотят принимать эти разные таблетки, а вот эти сиропчики, вот эти, они сладенькие, они запросто будут пить. Вот. Ну, а ринголит, он тоже сладенький такой, таблетки. Я вот специально оставил там. Вот, тоже можно детям давать от кашля, если у них кашель бывает. Вот. На этом видеоролик заканчивается. Спасибо, друзья, за просмотр. С вами канал Все для огорода. Подписывайтесь, не болейте. Если у вас кашель появился, вот, значит, ринголит и пертусин — это сиропчик. Он такой приятный. Можно с будуна пить. У него там сиропчик и немножко спиртика есть. Вот. Так, ну ладно, все. Пока-пока. Подписывайтесь, жмите на колокольчик, чтобы не видеть следующее видео. Вот, обязательно приобретите, если не знаете, что пертусин как раз и он от кашля. Это тоже трава какая-то, по-моему, пертусин-то. Ну ладно, спасибо за просмотр еще раз. Всем пока-пока. Да, подписывайтесь, жмите на колокольчик.